Так, добрый день. Хочу вам показать, почему стучит Юпитер. Вот, опускаем поршень вниз. И что мы чуем? Вот и весь стук. Поршень внизу юбкой стучит. Здесь этот верхний, нижний. Опускаем это. Ну-ка. Этот не стучит. А этот стучит левый только в нижнем положении. Вот, прекрасно слышно. Вот новая поршня. Даже вот поутирать будет блестяще. На них отъездит даже меньше 100. Где-то 70 километров. 80 может. Вот. Буду разбирать, смотреть дальше. Всем спасибо, всем пока.